В 1765 году Джеймс Кук случайно заплыл в Австралию его сидели. В 1598 году Жан Дан открыл закон движения планет. Его сожгли. Жанна Данк тоже одна стояла себя не как обычная христианка, Но вы помните, что с ней случилось? Чем же они все были схожи? Не буду томить, им не повезло. Они слишком выделялись из толпы. Мы с вами не Джеймс и Куки, не Жан и Дарк. Но расслабляться не стоит. Тем, кто не выделяется, тоже не всегда везет. Итак. Почему я не Джеймс Куки? Ну, во-первых, потому что я не заплывал в Австралию. А во-вторых, Потому что в детстве бабушка мне говорила, вот видишь во дворе мальчик Коля, он хороший, он моет ручки перед едой, делай как Коля и тоже будешь хорошим. И я делал, а потом масло бабой подливала мама. Мишенька, ну ты же понимаешь, что ты должен делать так, как говорит твоя учительница, Нелли Ивановна. А Нелли Ивановна к нам голосом говорила. Дети, вы должны хорошо учиться, чтобы поступить в институты и реализоваться в жизни. Мы все поступили. А потом... Папа никогда особенно не занимался моим воспитанием, но когда я поступил, он искренне радовался. Вот видишь, теперь у тебя тоже появится возможность получить хорошую специальность. Тоже, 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 тоже. Слишком много тоже. Я не хочу. Тоже. У вас может возникнуть ложное впечатление, что я призываю вас быть не такими, как все. Вовсе нет. Это распространенное мнение многих, особенно молодых людей. Но стремление быть не таким, как все, приводит к такому же кнопку, как и тоже, только еще быстрее. И феномен этот наблюдается на всех уровнях. От отдельных личностей до целых государств. Начнем с личности. И давай как-то погоняем. А на не люди, люди, люди. Все среднестатистические. А дальше вижу мальчик тоже среднестатистический. Только волосы у него, цвета. Вот как у вас девушка, в пятом ряду кофточка. Да. И как-то неестественно высоко поднятый над головой. Подхожу ближе и вижу его ухо. Точнее, чей ухо. Если бы между ушами не было головы, отличный прицел. И уже загодя вижу очередного статистического, прохожего. Девочку. Что бы вы думали? Такой же принцел. Сколько калибр побольше? <laughs> и вот так все люди, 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 а среди них эстетические мальчики и девочки. В общем, давно такого у нас хватает. Да. Кстати, про надо давно. Народ у нас очень добрый. И не такой, как все. Особенно много таких добрых людей можно встретить на рынках. Недавно я видел парочку. Стоит один добрый, добрый. Глаза большие искренне подходит ко мне и говорит. Слышь, чувак, дай пять гривен на проезд. Ну, пожалуйста. Еще и вежливый. человек. Все для других, все для других. Себе даже на проезд не оставил. Конечно, сердце мое защемило. Я даю этому человеку с широкой душой пять гривен. Сколько же у нас людей с широкой душой? а ведь были такими, как все. Наверное, как и я, ходили в школу, поступили в институты. А потом вдруг подобрели, занялись благотворительностью. И сейчас на Не такие, как все. Ну, а те, кто в школу не ходил, в институты не поступал, те сразу стали не такими, как все. Так, к чему же мы прошли? Мама. Папы, бабушки, школы, институты. Счастливая, интересная жизнь, которую она готовила нам общество. Или снять серый костюм, сделать ранкес, туннели в ушах, и в порыве доброты стать странствующим бомжом. На этот вопрос должен быть ответ. Нас с детства учат смотреть вокруг. Сидят себя с обществом. Мы очень хорошо умеем смотреть вокруг себя, но забываем иногда, что нужно заглядывать и внутрь себя. Только увидев себя изнутри, в тот маленький огонек, который определяет нашу индивидуальность, мы сможем жить своей жизнью, не пытаясь быть как все или не такими, как все. Огонек есть во всех. Жанни Дарк, Джеймси Купер. Атону, он был слишком сильный. Я хватил их целиком. А большинство людей маленькие и теряются на фоне общего сочинения. Но стоит только позволить себе заглянуть внутрь на себя, пошевелить пальцы, как огонек вашей индивидуальности разгорается. И вы перестанете быть Хорошими или плохими мальчиками и девочками, мамами и папами, бабушками и дедушками. Вы станете быть не такими, как все, Останете вас сами собой. И тогда ваша индивидуальность сольется со всем сущим. И она сгорается ярким светом.